अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, перевод суры Аль-Кадр, который я прочитал на русский язык, следующий. Во имя Аллаха, Всемилостивого, Милосердного. Воистину, мы не спаслали его в ночь предопределения. А что даст тебе знать, что такое ночь предопределения? Ночь предопределения лучше, чем 1000 месяцев. Не сходят ангелы и дух в нее по соизволению владыки их с каждым повелением его. Она мир, она до восхода зари. Хазур говорит, иншаллах, если Аллаху будет угодно, через несколько дней мы вступим в последние 10 дней Рамадана, о которых в хадисах говорится, что одна из этих наступающих ночей называется Лайлатуль Кадр, ночь предопределения. То есть это такая ночь, в которую Всевышний Аллах смотрит особым взглядом на своих слуг, которые пребывают в особенном духовном состоянии и испытывают особую милость и приближение Всевышнего Аллаха. Поэтому мусульмане придают большое значение и считают очень важными эти последние 10 дней Рамадана. И даже те мусульмане, которые не придают большого значения в первые 10 и вторые 10 дней Рамадана молитвам, намазам таравих и другим благим делам, стараются в последние 10 дней Рамадана улучшить свое духовное состояние. जैसा कि मैंने कहा
В нашей общине есть тоже такие люди, которые имеют привычку в последние 10 дней Рамадана больше уделять внимание молитвам тахаджуд и другим дополнительным молитвам. Как я уже сказал, говорит Хазур, причиной этого является то, что в эти последние 10 дней Рамадана наступает ночь Ляйлятуль Кадр, ночь предопределения, которая имеет большое и очень важное значение. Но если мы будем прилагать наши усилия только в последние 10 дней Рамадана, а в остальные дни года не будем прилагать усилия, то разве таким образом человек может стать истинно верующим и истинным поклоняющимся Аллаху? Как мы знаем, говорит Хазур, Всевышний Бог говорит в Священном Коране, что целью создания человека и джиннов является поклонение Всевышнему Богу. Представление о том, что поклоняться Богу можно только одну ночь или последние 10 дней ночей Рамадана, является таким представлением, которое удаляет человека от повеления Всевышнего Аллаха о том, что целью создания человека является постоянное поклонение Всевышнему Богу, а не поклонение Ему только одну ночь или поклонение только в течение 10 дней в поисках этой ночи. В одном из повествований Зарра бин Худайш повествует: я спросил у Убай бин Кааба о том, что сказал его брат Мацуд, что тот, кто будет поклоняться Богу целый год, тот найдет ночь предопределения. Он ответил: да помилует его Аллах. Он только хотел, чтобы люди не возлагали надежд на одну эту ночь, потому что он прекрасно знает о том, что эта ночь, ночь предопределения, наступает в Рамадан в последние 10 дней. Сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, прекрасно знали и глубоко проникли в смысл того, что поклонение Аллаху только в последние 10 дней Рамадана не может стать способом нахождения ночи предопределения. Когда человек, помня о цели своего создания, то есть поклонения Всевышнему Аллаху, обращает особое внимание на обретение приближения к Всевышнему Аллаху, то тогда, если Аллаху будет угодно, он для успокоения своих слуг, оказывая им свою особую милость и проявляя свое приближение к ним, создает в них такое особенное духовное состояние, находясь в котором они обретают эту ночь предопределения. В это время слуга Всевышнего Аллаха пребывает в удивительном духовном состоянии. Всевышний Аллах всегда выполняет свое обещание тому человеку, который остается верен своему обету и выполняет свой обет перед Богом. Будучи верным своему обету перед Богом, верующий постоянно прогрессирует в своих добрых делах. Так и должно быть, говорит Хазур. Пост в месяц Рамадан, чтение священного Корана и приложение усилий для понимания его смысла, стремление увеличить уровень своих поклонений, верующий совершает все это для того, чтобы месяц Рамадан стал способом увеличения уровня его поклонения и служения Всевышнему Аллаху. Когда верующий, проявляя большое старание и с большим желанием поклоняется Всевышнему Аллаху, чтобы достичь высочайшего уровня поклонения, то Всевышний Бог, который милосерден к своим слугам и всегда выполняет свои обещания, видит, что его слуга, приложив все свои силы и способности, старается выполнять его повеления и помнит слова Аллаха: «Я близок, я отвечаю мольбе взывающего, когда он взывает ко мне». Сура Аль-Бакара, аят 187.
Тогда Всевышний Аллах как бы говорит: если мой слуга призывает меня и молится мне, я не только слушаю его молитву, но и даю ему ту ночь предопределения, которая находится среди последних 10 дней Рамадана. Когда наступает эта ночь, я спускаюсь ближе к своим слугам, и чего бы они ни попросили у меня, я дарую им это. То есть, когда слуга Аллаха выполняет свое обещание, когда Всевышний Аллах, принимая его молитвы и увеличивая его духовность, выполняет свое собственное обещание. Наш Бог, несомненно, это Бог, выполняющий свои обещания. И слабости, и недостатки могут быть только в наших делах и наших стараниях, потому что Всевышний Аллах каждый год ниспосылает нам месяц Рамадан, в последних 10 днях которого есть ночь предопределения, которая является вершиной приближения человека ко Всевышнему Аллаху. Подумайте же, как слуга Всевышнего Аллаха должен стараться для встречи этой ночи. Тот, кому стала доступна эта ночь, обретает такую высокую степень, которая в глазах Всевышнего Бога равна всем его поклонениям в течение всей его жизни. То есть одна эта ночь делает его другим человеком, и он становится совершенно другой личностью. Так и должно быть, потому что в другом случае он бы не выполнил своих обязанностей, связанных с этой великой ночью. Особенностью истинно верующего является то, что его духовность постоянно возрастает и улучшается. Если человек, который встретил ночь предопределения, поклонение в которой лучше, чем поклонение 1000 месяцев, утверждает, что ему больше уже не нужно совершать поклонение, то он говорит неправду. Потому что верующий, вкусивший любовь Всевышнего Аллаха, становится еще более поклоняющимся Всевышнему Аллаху и еще более выполняющим все его повеления. То есть, когда верующий обретает это высокое положение, то изобилие милости Всевышнего Аллаха начинает изливаться на него, и Всевышний Аллах как бы говорит: «Я буду внимать твоим молитвам, потому что ты старался обрести мое приближение, и ты делал шаги к этому, и ты трудился ради этого, и ты выполнял свои обещания, данные мне, и ты оберегал его. Если ты будешь продолжать это делать, то я буду продолжать даровать тебе». Это означает, что когда слуга Бога старается достичь высочайшей степени духовности в месяц Рамадан, то Всевышний Бог, явив ему ночь предопределения, делает его приближенным к себе. О том, как истинно верующий понимает ночь предопределения, говорит обетованный Мессия. Он говорит, ночь предопределения для человека является временем его наибольшего очищения. То есть это означает, что он становится абсолютно чистым и выполняющим все приказы Всевышнего Бога. Приложение усилий для обретения этого духовного состояния делает его обретающим изобилие милостей ночи предопределения. Месяц Рамадан наступает именно для такого духовного преобразования человека. Если мы будем ценить это, то мы станем обретающими ночь предопределения и станем обретающими благоволение Всевышнего Аллаха. Я уже привел повествование, говорит Хазур, в котором говорится о необходимости искать ночь предопределения в последние 10 суток Рамадана. А теперь я приведу еще одно повествование, в котором говорится о важности последних 10 дней Рамадана и о том, как святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, готовился к встрече с этим днем. Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, передает: когда наступали последние 10 дней Рамадана,
Он, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, потуже завязывал свой пояс и мало спал по ночам, проводя их в молитвах, и будил своих близких для совершения молитв. Отсюда становится ясно, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, в последние 10 дней Рамадана многократно увеличивал свое служение Аллаху. Мы знаем, что молитвы святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, даже в обычные дни были очень продолжительными и красивыми, а насколько они были продолжительны и красивы в последние дни Рамадана, мы даже представить себе не можем. Всю глубину дождя милости и благоволения Всевышнего Аллаха, который проливается в эти последние дни благословенного Рамадана, знает только святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Он не мог допустить того, чтобы его близкие были лишены того дождя милости, который Всевышний Аллах изливает в эти благословенные ночи, поэтому он будил их ночью. О том, каким было его духовное состояние, мы даже представить себе не можем, об этом знает только он. Он установил для нас высочайшие образцы поклонения в эти благословенные ночи. Дай нам Всевышний Аллах, чтобы мы смогли приложить все свои силы для создания в эти ночи высокого духовного состояния в себе и своих домашних. Когда мы достигнем этого, мы станем обретшими прощение Всевышнего Бога и будем достойно называться истинно верующими. Сейчас, говорит Хазур, я приведу еще несколько повествований на эту тему. Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, передал: святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: тот, кто, будучи верующим, с целью обретения благоволения Всевышнего Аллаха постится в месяц Рамадан, то его грехи, которые он совершал для этого, будут прощены. И будут прощены грехи того, кто проснется в ночь предопределения, будучи верующим, с целью обретения благоволения Всевышнего Аллаха. Таким образом, поститься в месяц Рамадан надо с условием, что человек делает это с твердой верой во Всевышнего Аллаха и ища его благоволения. Без этого Всевышний Аллах не нуждается в отказе от пищи и питья человека. Встреча ночи предопределения тоже обусловлена стремлением обрести благоволение Всевышнего Аллаха. Человек должен быть искренним в этом, а не стремиться встретить ночь предопределения ради достижения каких-то мирских целей. Его целью должно быть обретение праведности, а не получение каких-то мирских благ. Больше всего человек должен молиться об обретении благоволения Всевышнего Аллаха. Объясняя нам важность этого, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, рассказал нам об этом в одном повествовании. Угба бин Харис повествует, что он слышал от Абдуллы бин Умара, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал: ищите ее, ночь предопределения, в последние 10 дней Рамадана. Если кто-то из вас стал слабым и обессилен, то он не должен быть побежденным в эти последние 7 ночей Рамадана. Посмотрите, как святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, настаивает на том, что если вы по каким-либо причинам в течение Рамадана не смогли обрести милости этого месяца, то, по крайней мере, в эти последние 10 или 7 дней вы должны оставить все свои уловки и отговорки и проводить свои ночи в поклонениях перед Всевышним Богом так, как Он этого заслуживает. И пример этих поклонений установил для нас святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И да будет известно вам, говорит Хазур, что ваши старания и усилия не пропадут даром, и они приведут к развитию вашей духовности. В другом повествовании Салим бин Абдулла бин Умар, да будет доволен им Аллах, говорит, что его отец рассказал,
что он слышал о том, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал о ночи предопределения следующее. Некоторым из вас эта ночь показана в первые 7 дней из 10 последних дней Рамадана, а некоторым в последние 7 дней. То есть хадис разъясняет предыдущий хадис о том, что ночь предопределения можно встретить не только в последние 7 дней, но в любой из 10 последних дней Рамадана, потому что здесь не указан никакой конкретный день. Одни из сподвижников видели эту ночь в первые 7 ночей из 10 последних, а некоторые в последние 7 ночей. В другом повествовании святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал: «Ищите ее, ночь предопределения, в одну из нечетных ночей последних 10 ночей Рамадана». Для того, кто увидит эту ночь, это является свидетельством особой милости Всевышнего Аллаха. Если кто-то встретил эту ночь предопределения, то он должен ценить это. Как я уже сказал, в нем должны произойти такие духовные преобразования, которые постоянно будут вести его ко все большему и большему духовному росту. То, что я рассказал, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, является одним из аспектов ночи предопределения, заключающегося в том, что мы искали милость и благоволение Всевышнего Аллаха в нечетные ночи последних 10 ночей Рамадана. И священный Коран говорит об этой ночи в суре Аль-Кадр, который я прочитал в начале проповеди, говорит Хазур, что эта ночь предопределения лучше, чем 1000 месяцев. Тысяча месяцев равны 83 годам. Это означает, что все молитвы того человека, которому дарована эта ночь, которую он совершал ради очищения своей души и обретения милости Аллаха, принимаются. Человек молится Аллаху, прося о многом, но не все бывает полезно для него в глазах Аллаха. Аллах принимает только те молитвы, которые действительно полезны для человека, которым он молится, будучи искренним перед Аллахом. Аллах не только принимает молитвы человека, но и увеличивает уровень его духовности. Нисхождение ангелов на верующего производит в нем большие духовные преобразования и революционные изменения его отношений с Аллахом. Когда это происходит, то поклонение верующему в одну эту ночь равно поклонениям всей его жизни, потому что он достигает цели своего создания. Как я уже сказал, говорит Хазур, достигнув этого, истинно верующий всю свою жизнь продолжает и старается повысить уровень своей духовности и стремится все больше и больше приблизиться к Аллаху и обрести его милости и благоволение. Всевышний Аллах говорит в Священном Коране, что Он не спаслал Коран в ночь предопределения. Что не спаслал Всевышний Аллах? Он не спаслал в ночь предопределения совершенный и завершенный шариат, то есть закон Бога в виде Священного Корана. В этом, во-первых, есть свидетельство о том, что Священный Коран был ниспослан в месяц Рамадан. Об этом говорится также в другом аяте Священного Корана. Месяц Рамадан – это месяц, в который был ниспослан Коран. Сура Аль-Бакара, аят 186. И во-вторых, в этом месяце Рамадан есть такая ночь, которая называется ночью предопределения, которая лучше, чем 1000 месяцев. Таким образом, в месяц Рамадан началось ниспослание Священного Корана. И в нескольких повествованиях говорится о том, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вместе с Джибрилем ежегодно в этот благословенный месяц Рамадан повторяли Священный Коран. Есть еще одно значение этого аята. Поистину мы ниспослали его Коран в ночь предопределения, сура Аль-Кадр, аят 22, который заключается в том, что и само это время полной тьмы требовало, чтобы было ниспослано это совершенное наставление. И Всевышний Аллах говорит об этом в Священном Коране. Порча появилась на суше и море. Сура Ар-Рум, аят 42. То есть это само время, когда повсюду и на суше, и на море появилась порча, требовало, чтобы появилось
божественное наставление. И Всевышний Аллах, зная о потребности этого времени, когда на суше и море появилась такая порча, пример которой нельзя было видеть ни до, ни после этого, Он ниспослал совершенное наставление в виде совершенной книги. И об этом говорится в Священном Коране так. Ха-Мим, достохвальный, преславный, клятва книгой ясной. Воистину, ниспослали мы ее в благословенную ночь. Воистину мы предостерегающие. В эту ночь решается всякое мудрое дело, как повеление от нас. Воистину мы посылающие посланников, как милосердие от владыки твоего. Сура ад-Духа, аяты 2, со 2 по 7. Так что это то благословенное время и та благословенная ночь, в которой Всевышний Аллах, будучи милосерден к людям, ниспослал эту ясную книгу, наполненную наставлением. Он ниспослал ее тому человеку, который сильно желал наставления для людей и сильно желал того, чтобы человек поклонялся своему Творцу вместо того, чтобы поклоняться идолам. Тому человеку, который сильно желал, чтобы человек верил в то, что Всевышний Аллах один и един, и Он является хозяином всей силы и мощи, и Он является всепрощающим. Вместо того, чтобы принять слабого немощного человека за сына Бога и считать его смерть средством своего спасения, этот совершенный посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, хотел, чтобы человек спас себя от всякого рода несправедливости и не только выполнял свои обязанности по отношению к Богу, но и выполнял свои обязанности по отношению к людям. И Всевышний Аллах, услышав молитву этого совершенного человека, ниспослал ему совершенный шариат, закон Бога в виде священного Корана. И эта совершенная книга, которая была ниспослана более 1400 лет тому назад, не только удалила тьму того времени и стала средством наставления людей, более того, эта совершенная книга является средством удаления тьмы и мрака вплоть до Дня Воскресения. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, будет печатью пророков, а эта книга будет последним законом Бога до Дня Воскресения, говорит Хазур. И когда бы обеспокоенные и взволнованные слуги Всевышнего Аллаха не поклонялись Ему, обращаясь с мольбами, Всевышний Бог, который является всеслышащим, всезнающим и выполняющим свои обещания, всегда создает и будет создавать обстоятельства и средства успокоения своих слуг. И в наше время Всевышний Аллах, в соответствии со своим обещанием, в соответствии с предсказанием святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, возник искренне и горячо любящего его человека, который, будучи искренним слугой Бога, Мессией и Махди, мир ему, разъясняя смысл Лайлятуль-Кадр, ночи предопределения, пишет: размышляя над сурой Аль-Кадр, можно понять ее очень тонкий смысл. В этой суре Всевышний Аллах очень четкими и ясными словами объяснил, что когда приходит небесный реформатор, то нисходящие вместе с ним ангелы притягивают к истине людей, готовых принять истину. Смысл этих аятов суры Аль-Кадр заключается в том, что когда во времена больших заблуждений и пренебрежений человеческие силы и способности вдруг необычным образом направляются к изучению и исследованию религии, то это является признаком того, что уже родился какой-то небесный реформатор. Потому что без снисхождения Святого Духа такое движение не может появиться само по себе. И это движение в соответствии с своей способностью и природой бывает двух видов, говорит обетованный Мессия Махди, мир ему.
совершенное полное движение и неполное, несовершенное движение. Совершенное движение является тем движением, которое очищает душу, даруя ей чистоту и простоту, и, сделав ум человека очень острым, оно направляет ее в сторону истины. А несовершенное движение является тем движением, которое в результате начинаний Святого Духа делает до какой-то степени острым ум человека, но по причине какого-то недостатка в самом человеке оно не может его направить в сторону истины. Более того, это становится подтверждением слов священного Корана. В сердцах их недуг. Сура Аль-Бакара, аят 11. Это означает, что в результате встряски состояние этого человека становится хуже, чем оно было до этого. И вместе со всеми пророками нисходили ангелы, и тогда каждая душа подвергалась встряске. И тогда люди, которые были сыновьями истины, притягивались к этим праведным людям, пророкам, а потомки злодеяния и сатаны в результате этой встряски просыпались от сна пренебрежения и обращались к религии, но по причине какого-то своего недостатка они не могли при этом идти в сторону истины. Так что действия ангелов, которые не сходят вместе с божественными реформаторами, оказывают влияние на каждого человека. И это действие оставляет на людях разный след. На добрых людях добрый след, а на плохих плохой. И в выше приведенном мной аяте священного Корана в сердцах их недуг, и Аллах увеличил недуг в них, говорится о такого рода следах. Следует помнить о том, что во время ниспослания каждого пророка бывает своего рода Ляйлятуль-Кадр, ночь предопределения, в которой этот пророк и дарованная ему книга ниспосылаются с неба, и ангелы не сходят с неба. Но самой великой ночью предопределения является та ночь, которая была дарована нашему пророку. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Истина заключается в том, что эта ночь определения простирается со времени святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, до дня воскресения. И всякая встряска, движение человеческих сердец и способности их ума, которые происходили со времени святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, которые идут до сегодняшнего дня, является результатом влияния той самой ночи предопределения. Разница заключается только в том, что встряска в способностях ума счастливых людей бывает совершенной и прямой, в то время как встряска в способностях ума злосчастных людей бывает непрямой и кривой. И в то время, когда в этом мире появляется какой-то наместник святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то это движение ускоряется. И начиная уже с того времени, когда тот наместник только появляется в лоне своей матери, человеческие силы приходят в движение, и в соответствии с их способностями в них зарождается какое-то движение. И во время получения наместником пророка полномочий эта встряска является очень сильной. Так что та ночь предопределения, которая назначена для времени ниспослания наместника святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, на самом деле является ветвью той великой ночи предопределения, является отражением той великой ночи предопределения, которая была дарована святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Всевышний Бог возвысил достоинство этой ночи предопределения высокими степенями. И он сказал об этом в следующем аяте священного Корана. В эту ночь решается всякое мудрое дело. Сура Ад-Духан, аят 51. То есть в ночь предопределения, которая простирается до дня воскресения, всякие мудрые вещи и глубокое понимание сути вещей будут распространяться в мире.
По всему миру будут распространены разного рода науки, редкие виды искусства и удивительные производства. Все это будет доступно человеческому взору, и те таланты и способности, которые скрыты в человеке, и все способности его разума, и все доступные человеческому разуму знания проявятся на деле. Все это произойдет в те дни, когда в мире появится какой-то наместник посланника мир, и благословение Аллаха да пребывают с ним. И разъяснение этого аята дается в суре Аз-Зилзал, потому что не спаслав суру Аль-Кадр перед судой Аз-Зилзал, Аллах показал, что его обычаем является то, что его слово не спосылается в ночь предопределения, и его пророк предспосылается в мир тоже в ночь предопределения. И в ночь предопределения не сходят ангелы, посредством которых зарождается много добрых начинаний, и они продолжают притягивать сердца, готовые принять истину, к истине, начиная с заблуждений темной ночи до истинной зари ясного утра. Это является самым красивым из тех толкований смысла ночи предопределения данных обетованным Мессии Махди, мир ему в разных книгах. Это одно из этих толкований. Если бы мир понял то, о чем говорит обетованный Мессия, мир ему и особенно мусульмане, то они стали бы его помощниками вместо того, чтобы противостоять ему. Довод, приведенный им, когда во времена больших заблуждений и пренебрежений человеческие силы и способности вдруг необычным образом направляются к изучению и исследованию религии, то это является признаком того, что уже родился какой-то небесный реформатор, потому что без нисхождения Святого Духа такое движение не может появиться само по себе. Это является очень сильным аргументом, и на него должны обратить внимание те люди, которые говорят, что они хотят мира и спокойствия, и ищут такого реформатора, который может исправить и улучшить состояние людей нашего времени. На этот довод обетованного Мессии и Махди, мир ему, должны также обратить внимание и те люди, которые ждут Мессию и Махди, мир ему, в соответствии с теми знамениями, о которых рассказано в хадисах относительно времени прихода Мессии и Махди, мир ему. Эти люди должны поразмышлять над его словами, когда во времена больших заблуждений и пренебрежений человеческие силы и способности вдруг необычным образом направляются к изучению и исследованию религии, то это является признаком того, что уже родился какой-то небесный реформатор, потому что без снисхождения Святого Духа такое движение не может появиться само по себе. Если мы прочитаем книги богословов и добрых благородных людей времени обетованного Мессии, мир ему, то мы увидим, что все они свидетельствуют о том, что ждут прихода Мессии, и о том, что это время является временем прихода Мессии и Махди. Но после того, как обетованный Мессия, мир ему, объявил о том, что он является Мессией и Махди, то одна группа единомышленников стала еще большими противниками, и многие из них вместо того, чтобы улучшить свою жизнь в этом мире и в жизни будущей, испортили ее. Да, есть многие люди, которые улучшили свою жизнь в этом мире и свою будущую жизнь. И до сегодняшнего дня люди испытывают беспокойство, и время от времени они пишут и говорят в средствах массовой информации, что это время требует прихода Мессии, а также пишут и говорят, что для сбережения мусульманской уммы нужен халифат. Но как возможно появление халифата до того, как придет обетованный Мессия и Махди, мир ему? Все эти ощущения и беспокойства, существующие в мире, о которых говорится в средствах массовой информации, свидетельствуют о том, что тот, кто должен был прийти от Всевышнего Аллаха, уже пришел. И этот довод доказательства своей истинности представил сам обетованный Мессия, который сказал, что когда приходит посланник Всевышнего Аллаха, то проявляются движения двух видов. Одно из них полное и совершенное, а другое слабое и имеющее недостатки. Что касается совершенного движения, то посредством этого движения очищается душа. Если человек ищет наставления от Всевышнего Бога, то Аллах указывает ему прямой путь. И человек с помощью своего разума узнает истину. Он узнает истину, увидев некоторые знамения Бога. И некоторым счастливым душам Всевышний Аллах сам указывает прямой путь. Во времена святого пророка мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Счастливые души, в сердцах которых было добро, узнали его. Эти люди направили свои сердца на верный путь, но люди, подобные Абу-Джалю, которые считали себя очень умными, были лишены этой милости и погибли. А в наше время, которое является временем обетованного Мессии, мир ему, берите для себя в качестве примера жизнь Хазрата Хакима Нуруддина, первого халифа обетованного Мессии, и жизнь Хазрата Сахибзаде Абдул-Латифа Мученика.
подобные им люди, несмотря на большие расстояния, пришли к обетованному Мессии Махди, мир ему, и приняли его, в то время как люди, подобные Маулви Мухаммаду Хусейну Баталви, который жил рядом с ним, который был его другом с детства, из-за своей враждебности оказались лишенными Божьей милости. И относительно этих лишенных Божьей милости людей обетованный Мессия, мир ему, сказал, что они по причине какого-то своего недостатка не смогли прийти к истине, потому что их силы и способности не позволили им принять добро и мир. В их сердцах кривизна и надменность, и они являются эгоистами, и поэтому Всевышний Аллах не помогает им и не указывает им путь. Более того, Он увеличивает их недуг, и священный Коран говорит об этом так: и Аллах увеличил недуг в них. Представления и мысли таких людей бывают негативными и непозитивными. От этого их духовное состояние ухудшается. И в наше время таким же является духовное состояние людей, которые не приняли обетованного Мессии, мир ему. Они считают, что они говорят о благе, но их разговоры не оказывают никакого положительного влияния на людей. Почему их разговоры не оказывают никакого положительного влияния? Потому что они противодействуют обетованному Мессии, мир ему. И это является предопределением Аллаха, что противодействие посланнику Аллаха, мир его, не оказывает никакого положительного влияния на людей. Они оказывают на людей только плохое влияние. В их разговорах отсутствует духовность, и они говорят безо всяких доводов. В газете Аль-Фазл Интернешнл Сахир Надим Сахиб пишет статьи об арабах, принявших Ахмадият, и в последнем номере газеты опубликована его статья о Тахир Хане Сахибе. Тахир Хане Сахиб посвятил свою жизнь служению общине и много работает в арабском отделе общины. Он сам рассказал о том, как он принял Ахмадият. Тахир Хане Сахиб говорит, что до принятия Ахмадията он всегда старался действовать против Ахмадията и обращался за помощью в этом к другим людям. И он использовал для этого все возможные способы и методы. После того, как он прочитал некоторые ахмадийские книги и пришел за помощью к одному богослову, которого он считал очень знающим, и думал, что он даст сразу все ответы на все ахмадийские доводы, но оказалось по-другому. Тахир Хане Сахиб рассказывает, он много дней ходил к этому богослову и даже оставил ему эти книги, но этот богослов в ответ на любой наш довод только говорил: посмотрите, что здесь написано. Здесь написана какая-то бессмыслица. И этот богослов не привел ни одного довода, ни из Корана, ни из хадисов, довода, опровергающего наши доводы. И поэтому Тахир Хане Сахиб организовал дискуссию между Мустафой Сабитом Сахибом и этим богословом. Они провели в этой дискуссии целую ночь, но этот богослов не привел ни одного довода, и это было бесполезной тратой времени. В конце концов, Хане Сахиб оставил этого богослова, который раньше считал очень знающим, и Аллах наставил его на истину. То есть такого рода богословы имеют религиозные знания, но из-за того, что они противодействуют посланнику Аллаху, у этих богословов в отношении духовности и правильного понимания религии не бывает никаких доводов. И, как я уже сказал, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, в них отсутствует духовность и правильное понимание религии, потому что духовность и правильное понимание религии дается богобоязненностью и связью со Всевышним Аллахом. Но из-за того, что они противодействуют посланнику Аллаха, мир ему, они перестают быть богобоязненными. Поэтому обетованный Мессия, мир ему, и говорит: те люди, которые являются детьми истины, притягиваются к человеку истины. А те люди, которые являются детьми сатаны и дерзости, пробудились от глубокого сна и обратили свое внимание к религии, из каких-то духовных недостатков не обратили свое лицо в сторону истины. И сегодня, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, мы тоже видим, что такого рода люди претендуют на то, что они склоняются к религии, но из-за того, что у них нет духовного руководства, они совершают сатанинские действия.
Если мы посмотрим на то, что сегодня происходит в мире, то мы увидим, что именно такие люди проливают кровь во имя религии. В цитате, которую я привел из Писания обетованного Мессии, мир ему, Алялятуль Кадр, ночи предопределения, есть один очень важный момент, который заключается в том, что настоящая ночь предопределения была дана святому пророку. Мир, благословение Аллаха, да пребывает с ним, во время этой ночи предопределение распространится до судного дня. И результатом этого является то, что чистые и добрые люди всегда приходят к прямому пути. जो मैंने पढ़ा हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम का लैलतुल क़द्र के हवाले से अहम बात जो हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाई है, एक बहुत अहम बात वो ये है कि असल लैलतुल क़द्र हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता हुई और इस लैलतुल क़द्र का Чистые и добрые люди всегда приходят к прямому пути, говорит Хазур. Из-за благословенности этой ночи предопределения духов и доброта продолжают существовать и развиваться в мире. Но злосчастные люди отклоняются от прямого пути и становятся детьми сатаны и попадают в пропасть погибели. И с приходом обетованного Мессии, мир ему, который является наместником святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, наступило время отражения времени ночи предопределения святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Как я уже сказал, говорит Хазур, понимая, что является ночью предопределения нашего времени и ценя ее, мы можем обрести эту ночь предопределения. Состояние людей нашего времени таково, что люди с чистой душой получают пользу от этой ночи предопределения, но те люди, которые считают себя блюстителями религии и действия якобы во имя религии распространяют зло и жестокость в мире и проливают кровь, не получает от нее пользы. Таким образом, новые открытия и изобретения могут привести к ухудшению морали и нравственности людей, но эти же открытия и изобретения могут принести пользу верующим и стать способом распространения слова Аллаха и знаний об Аллахе. Все это является доказательством того, что наступило время посланника Аллаха, мир ему и ночи предопределения, говорит Хазур. Здесь надо помнить о том, что Всевышний Аллах говорит в Священном Коране, что нисхождение ангелов происходит до восхода зари. Время святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, является особенным временем, в которое ангелы не сходились с миром до тех пор, пока святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, не покинул этот мир. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना लैलतुल क़द्र का वो ख़ास ज़माना था जिसमें फरिश्ते सलामती लेकर उतरते रहे यहाँ तक। Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, видел успехи и победы мусульман, и его время было временем победы ислама, это было временем восхода зари. Это время восхода зари, когда Аллах завершил и довел до совершенства религию и завершил свою милость, ниспослав свой совершенный шариат, закон Бога в виде священного Корана, уже прошло, и оно не может вернуться. Но, как сказал обетованный Мессия, мир ему, время наместника, посланника Аллаха бывает отражением времени святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И после святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, во время праведных халифов этот блестящий восход зари продолжался 30 лет. Но потом постепенно мир погрузился в духовную тьму, и пришло время, когда мир полностью погрузился в духовную темноту. И это произошло в полном соответствии с предсказанием святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И потом, посредством человека, который являлся отражением святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, началась новая эпоха отражения эпохи святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Время, в которое мы живем, является временем после эпохи восхода зари. И после смерти обетованного Мессии, мир ему, время отражения эпохи святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, закончилось, и наступил день, который является днем благополучия и днем, в который Аллах предопределил победу ислама Ахмадията. Для того, чтобы достигнуть этих великолепных побед и повысить уровень своей духовности,
Всевышний Аллах каждый год, в каждый Рамадан снова и снова напоминает нам о ночи предопределения, говорит Хазур. Как сказал обетованный Мессия, мир ему, эпоха святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, была эпоха ночи предопределения, и она продолжится до судного дня. И хотя, с одной стороны, эта эпоха после смерти святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и после ниспослания священного Корана закончилась, с другой стороны, она продолжится, если мы будем выполнять свои обязанности по отношению к священному Корану и Рамадану. И если люди захотят, то они смогут получить пользу от ночи предопределения. Всевышний Аллах благословил верующих, создавая эту высокодуховную атмосферу Рамадана снова и снова. Если мы, ощущая благословение Всевышнего Аллаха, будем выполнять свои обязанности, то мы можем постоянно получать пользу от той милости, которую оставил нам святой пророк. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Пусть Аллах постоянно дарует нам свои милости, и пусть Он сделает так, чтобы наши враги, которые подвергают нас мучениям днем и ночью и прилагают для этого все свои силы, которые хотят нашей погибели и нашего уничтожения, были сами уничтожены. Они желают нашей гибели, но божественные общины никогда нельзя уничтожить. Пусть же Всевышний Аллах сделает так, чтобы те мучения, которые нас подвергают нашим враги, особенно в Пакистане, привели нас к ночи предопределения, и мы увидели восход зари, который принесет нам вечный мир и постоянные победы. Пусть же Аллах явит нам свои благословения и свою бесконечную благодать. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر